Против... Работаем. Да, работаем. Тот трудовой который остался нам от предыдущих поколений, который чётко говорит, что работодатель должен заключать... как оказалось, все не так и решали. Мы изначально должны были просто залить бетон. А как выяснилось, мы делали полный комплекс работ. За копейку. Ну, То есть одно дело просто заливать бетон, другое а дело — просто полностью. А у вас есть при себе удостоверение какое-то, что в правительстве работали? Нам не заплатили ни рубля, при этом каждый день брали с нас за жилье. Сейчас главное, что хочет получить правительский класс, это прибытие, прибытие, еще раз прибытие, не смотря на то, как живут люди. Где Ну они делают ту работу, которую я свою родину, у нас 5 дорог. Субтитры сделал DimaTorzok